Дорогі друзі, дійсно зараз буде відбуватися кульмінація. Ми теж хвилюємося, а номінанти, мабуть, десятки разів хвилюються більше. Тому не буду забирати час і хотів би надати слово Дмитрівні і Ігорю Олександровичу, щоб вони оголосили переможця сьогоднішньої церемонії. Відкриваємо конверт. Чесно, не знаю, хто отримує інтригу трошки, але. Valentina Severoka! Ja, да Sportsmanka, Подарунковый сертификат от компании Эпицентр на сумму 10 тысяч гривен. Подарунковый сертификат на экипировку от компании Пикспо. Цинный подарунок от компании Procter Gamble. Яскравый букет от компании Toyota Ukraine. Также уикенд на двух мережей роскошных украинских отелей, например, под лос Ну, а уикенд на, на для каждого, мы поясним, чтобы не было полювания. Также в очереди на двух в ресторане Гурама и прийдет подарок от Для спортсменки року та усіх номінантів від Федерації «Біатлон» України, звичайно, грошувала премія в 50 тисяч гривень від Національного олімпійського комітету для обох переможців. Ось такі чудові подарунки. на сцене, наверное, тяжелее, чем э, получать олимпийскую награду, потому что действительно эта награда заслужена не только моя, а всех присутствующих, которые здесь и те, которые дома болеют за нас и переживают. Спасибо всем за то, что верите в нас, за то, что э, доброту, тепло дарите нам и за то, что вообще любите нас. С праздником! Добрый вечер еще раз. Когда сидишь на месте, перебираешь у себя в голове постоянно, что ты скажешь, когда выйдешь на сцену, всегда не всегда получается как то что планировал. Вот. На самом деле, два года, назад, два года назад я наблюдал по телевизору эту премию, здесь, здесь награждали Олю Харлан. Для меня тогда это была и сейчас на самом деле это звезда просто первого уровня. И <coughs> я лежа на диване, э, как бы, крутая, <пуская. пуская>. вот, думал, ну, понял, точнее, для чего я тренируюсь. Я понял, что я это не для того, чтобы подниматься на эти пьедесталы. И вот это была моя первая точка отсчета, когда я понял, что мне нужно именно быть здесь. И я себе поставил цель, что в следующем году я уже буду ну, как бы лучшим спортсменом. Но, к сожалению, ну, к счастью, к счастью, у меня есть достойные соперники, такие как Олег Верняев. И он как бы просто стал чемпионом, лучшим спортсменом. Но через два года уже мне удалось этого достигнуть. Поэтому это как напутствие молодому поколению. Ставьте перед собой всевозможные задачи, достигайте их. И я уверен, что у всех все получится. Вот. И еще один момент. Меня часто ругают из-за из того, что я мало говорю о тех людях, которые помогают, просто их очень много, и часто я забываю о всех напомнить. Вот. И хотел, конечно, по поблагодарить, во-первых, в первую очередь мою маму, которая меня вырастила. И Елену. Э которые... Э, моя команда дома, домашняя команда, которая сделает мне уют, вот, чтобы я показывал результаты. Моих первых тренеров, Виталия э, Киселицу и Алексея Добровольского, наш тренерский штаб э, на, э, во главе с э, Артуром Загасовым, вот, Владимиром Шацким, Федера... нашу федерацию э, во главе с Кравченко, Олегом Николаевичем, Сезоновым Олегом Юрьевичем, Камачевым Александром Петровичем, Ассоциацию Эльбруса Тедеева. <плодисмент> Ой, э, Тедеева. Э, и всех остальных, да, вот. И отдельное спасибо, конечно же, Сергею Назаревичу Губке, вот, за то, что он сегодня супер, что он нам сделал. И так как отзываются о Сергее Назаревиче сотрудники НОКа, я просто понимаю, что он не может быть плохим человеком. Вот. <плодисмент> Это <плодисмент> Вот, все его вот. и, и Мы очень благодарны за то, что он занимается нами, постоянно, постоянно интересуется и делает соль для популяризации и развития борьбы в частности. Э, Игорю Жданову, спасибо большое. Два, дважды поднята премия. Вот, я выиграл в этом году чемпионат Европы, уже получил не 25 тысяч, а 50. Это хороший результат. Спасибо. Удачи олимпийских медалей. Счастья здоровья. Знаете, сейчас мне наградала как нибудь на премии Оскар, Люд Смит, столько хотел сказать, наш,